Вітаю, в ефірі пряма мова, і сьогодні ми будемо говорити про грип на сумщині. До нашої студії завітали начальник відділу організації Держсанепіднагляду головного управління Держсанепідемслужби в сумській області Валентина Тищенко. та головний лікар обласної інфекційної клінічної лікарні Андрій Сніцарь. Вітаю вас, добрий день і одразу запитання: такі матеріали у інтернеті. Про епідемію грипу у Краматорську станом на 11 січня померло понад 15 осіб, за деякими даними, 17. там варіюються цифри. Говорять про епідемію грипу на Вінниці. Чи є зараз епідемія на Сумщині? Ну наразі ми не можемо говорити, що в нас епідемія. Проте, якби з огляду на деякі причини, спочатку ситуація якби фактична, ми маємо за показниками за останній тиждень, перший тиждень нового 2016 року, ми маємо захворюваність на 52% нижче порогового рівня. Тобто, Середнього багаторічного рівня для характерного для цієї пори року і аналогічна ситуація, якби не тільки в цілому по області, а й в розрізі районів за винятком одного Буринського району. Якщо говорити те, що ви сказали по Україні, ми теж систематично отримуємо інформаційні бюлетені Українського центру Грипу. То, незважаючи на локальні спалахи в окремих регіонах України, український центр грипу також не оцінює поки що ситуацію як епідемічну і говориться наразі про передепідемічний період на тій же Вінниччині, в Краматорську, в Одеській області, де зареєстровані летальні випадки захворювань. Від ускладнень захворювання. Тобто, таким чином, в нас в області захворіло за останній тиждень трохи більше трьох тисяч осіб. Серед них 1900 дітей. Це близько 60%. На показники захворюваності певною мірою зіграли в тому, що вони на такому рівні, а не вищому. Зіграло те, що все-таки були доволі тривалі свята. те, что діти були на канікулах, бо головною рушійною силою при, при епідемії грипу у нас все-таки є діти шкільного віку, Від них починається епідемія, і потім вона поширюється вже на доросле населення зазвичай. Тому ці фактори вплинули, і якби більш показовим в плані фактичної ситуації буде тиждень, в якому ми зараз перебуваємо. Тобто, в п'ятницю ми можемо сказати, буде такі більш об'єктивніші дані. Але наразі ситуація така, яка вона є, тобто вона нижча порог вговою захворюваності. Де межа між звичайним станом захворюваності і звичайною кількістю Кількістю е, хворих між перед епідемічним і епідемією. Скільки е... населення області який відсоток має захворіти, аби вважалася е... епідемія? В принципі, тут не від населення області ми е, оцінюємо. Е, зазвичай я вже сказала, що рушійною силою епідемії є захворюваність серед дітей. І от, коли ми бачимо, що зр... почала стрімко зростати захворюваність дітей шкільного віку, і їхня питома вага виростає десь до 20% і більше, ми говоримо про наближення епідемічного періоду. Зараз у нас. Питома вага школярів 15,9%. Тобто поки що ми, я говорю, ми очікуємо цей тиждень і подивимося, як поведе себе захворювання дітей саме шкільного віку. Якщо зараз школи всі на канікулах, тобто немає таких гострих проблем. Була як канікула. тоді виникла епідемія у інших регіонах України? Вона епідемію, я сказала, що епідемії наразі немає. Є локальні спалахи в окремих локальні спалахи. спалахлокальних спалахи тут може бути дуже багато чинників, можуть бути якісь масові заходи, якісь більш такі контакти. потрапляння вірусу, занесення зазвичай вірус звідкись потрапляє на територію. И набуває якогось швидкого распространения. Ну, как бы, это такая как основная причина. Какие симптомы гриппа, Андрей Олегович. Есть такой анекдот, можно? Можно. Вот отец сыну говорит, что, сынок, если увидишь девушку, всю такую, с блестящими глазами, с яркими губами, с жаркими объятиями, беги от нее подальше, потому что у нее грипп. Вот. То есть <laughs> грипп относится к тем э, пяти основным респираторно-вирусным инфекциям, которые очень трудно отличить друг от друга, потому что они все имеют общие признаки. Вот. Что это? Это симптомы поражения верхних дыхательных путей. То есть кашель, насморк, боли в горле, температура повышенная. И чем единственное можно отличить грипп... Это вот есть такой симптом, это, точнее, жалоба пациентам, говорит, все плохо, все плохо. В переводе на медицинский язык это интоксикация. То есть вот грипп характеризуется как раз не просто, что из носа течет, когда можно продолжать ходить на работу, или кашель там тот же, ну, как бы неудобство доставляет, но общее состояние особенно не страдает. Грипп отличается от остальных респираторных вирусных инфекций именно тяжестью интоксикации. Когда болит голова, когда все э, тело ломит, суставы, мышцы, когда нет в себе сил заставить подняться, сделать что-то по дому или пойти на работу человек, его грипп сам укладывает в болезнь, он, в постель, э, ему не надо соблюдать каких-то, прислушиваться в данном случае к рекомендациям врача. Вот, наверное, так. Ну и потом грипп чаще именно в связи с тем, что вот такая у него структура, такие у него агрессивные факторы у этого вируса, что он чаще, чем другие, вот за счет этой же интоксикации всего, он вызывает осложнения. И вот мы боимся очень осложнений гриппа. Какие ускладнения ему верны? Чаще всего, учитывая, что поражаются именно бронхи, бронхиолы, это маленькие мелкие бронхи, альвеолы, то есть именно те участки легких, где происходит газообмен, <coughs> это чаще всего пневмонии. И что касается нынешнего гриппа, да, вроде бы эпидемический порог не перейден, мы находимся в ситуации, как у нас говорится, сезонного подъема заболеваемости острыми респираторно-вирусными инфекциями, респираторными заболеваниями. Вот. Но э, по клинике грипп этот очень напоминает нам, врачам, клиницистам, инфекционистам, пульмонологам, э, тот грипп, который был у нас печально запомнившийся 2009-2010 году. Свиной, калифорнийский, если я думаю, что население помнит о нем. Какие особенности его? Это тяжелое, двухстороннее, как правило, поражаются оба легких, и так называемая субтотальная пневмония. Молниеносно развивающаяся, прогрессирующая, если упущено время, независимо от того, какое лечение применяется, к сожалению, как правило, если поздно начато лечение, мы уже ничего не могли сделать в те годы. И а вот да, сейчас да. у нас тоже есть случаи в области смертельных исходов. Чи якісь меры зараз передбачаються, які заходы зараз проводяться для того, аби знайти все ж таки ліки від цього свинячого грипу? Значит, ну я бы тут разделил наши мероприятия на, во-первых, организационные. Во-первых, то, то, почему мы сейчас в студии, это ознакомить население так, с тем, что действительно этот грипп, например, это не тот грипп, который был в прошлом году, позапрошлом году вот, клиника, по крайней мере, я могу клинически, Валентина Викторовна сейчас может сказать про вирусологические какие-то изыскания, исследования, вот, но клинически он нам очень напоминает, и мы, в общем-то, здорово обеспокоены этим. Поэтому цель нашего сегодняшнего эфира – это именно насторожить людей чтобы они правильно поступали в данной ситуации, без паники, без ничего, но предпринимали какие-то разумные шаги в отношении себя и своих близких. Вчера состоялся штаб при начальнике управления охраны здоровья. Вот, и мы четко разложили по полочкам все наши мероприятия медицинские, организационные, профилактические, которые, что мы должны сделать. Это наша задача. Вот. А насчет поиска лекарств от гриппа, ну давайте так, лекарствами мы поиском не занимаемся. Вот, лекарства, в общем-то, есть, я думаю, мы позже остановимся и на лечении, и на том, которое проводится врачами, и то, что должны делать люди у себя дома при первых э, симптомах начавшегося заболевания. Валентина Викторовна, про вирусологические аспект, так Андрей Олегович плавно перешел до вашей специализации. Ну, про, про вірусологічні аспекти, Хотілося б сказати наступне. По-перше, якби ми входячи в певний підсезон, щороку віруси грипу міняються, і на кожен рік ми очікуємо циркуляції якихось вірусів певної категорії. Ми вже говорили і в цьому ефірі на тему, які віруси грипу будуть переважно циркулювати в області, не тільки в області, а взагалі в північній півкулі світу в цей сезон. Те, що ми маємо. Зараз фактично, на жаль, якби вірусологічних знахідок позитивних серед тих хворих, від яких матеріал в лабораторії доставлявся, немає. Але що нас насторожує? В сусідніх регіонах почали активно виділятися віруси пандемічного штаму H1N1 грипу, який передбачався в циркуляції свинячий, на цей сезон лідачі. свинячий грип, так, або каліфорнійський грип, кому як подобається його називати. І від хворих в Харківській області від хворих в сусідній Полтавській області. В нас наразі зараз, ну якби і за наслідками вчорашнього штабу, буде активізовано вірусологічне обстеження хворих з такими найбільш типовими, важкими проявами захворювання. І, в принципі, є можливість за бюджетні кошти обстежити близько 300 хворих. Це і можливості швидкої діагностики методом полімеразної ланцюгової реакції, це і метод імунофлюоресценції, такий більш простий, але який дозволяє виявити вірус грипу це чи якийсь інший вірус. До цього часу те, що виявлялось від хворих, це були аденовіруси, респіраторно сенситіальні віруси, які, в принципі, такого суттєвого впливу на тяжкість захворювання не мали. Андрія Леговичу, ви хотіли доповнити? Я бы хотел еще сказать, что есть так называемые быстрые тесты, швидкие тесты, так которые, в общем-то, должны быть в аптечной сети. И если человек заинтересован и э, важно, действительно, ну, это нормально, если человек этим заинтересован, то можно купить этот быстрый тест, он, по-моему, не так дорого стоит, что-то до 100 гривен все-таки, и можно его сделать, и, в общем-то, идти уже во все оружие, в том числе на прием к участковому врачу. Это Почему? Это интерпретировал все-таки лекарцы, что конечно, тест, конечно. потому что можно говорю, идти к себе начитаться в интернете, будь-яких страшилок и потом mm -hmm. в обморок для того швидкого теста. Почему я бы сказал вот свою тоже ремарочку, почему у нас не выделяют, но опять, максимум выделения вируса идет в первые-вторые сутки заболевания. Покажите мне человека, кто в первые-вторые сутки идет к врачу, а там уже только врач может назначить и этот Йогите. анализ, чтобы его э, направить в областную санстанцию. Да? Вот. А когда человек к нам поступает уже с той же пневмонией. Да, мы берем эти смывы, но, как правило, там уже вирус сделал свое дело, как говорится, вирус уже, там уже пошли другие механизмы, задействованные в патологическом процессе. Поэтому, как правило, в поздних стадиях, а именно в такие... На такие, в таких стадиях люди к нам поступают, к сожалению, потому что действительно мы иногда бессильные оказываемся. Вот, и на, на поздних стадиях вирус уже, к сожалению, не высевается. Вот, вот такие вот ножницы, поэтому вот и отсутствие выделения материала. Максимум це можна до третьої, п'ятої доби, але не пізніше. Це ну, якби це такий критичний термін. Перших два, дві доби це в ідеалі. Це зазвичай 100%. Ми якщо є вірус, то він буде знайдений. А якщо і вірус є, але вірніше був, але давність захворювання вже не дозволяє його знайти традиційними методами досліджень. Ну то, то тут уже то що то, то що? То треба свої, звертатися своєчасно але за допомогою. Якщо не звернулися своєчасно. Ну, Вірусологічно, знаєте, як тут вже з категорії чорного гумору буде, тоді можна тільки секційний матеріал дослідити. Більше ніяких варіантів. Це така фактична рано... рано... ситуація саме зі свинячим грипом, так? Так, да, це зазвичай з вірусними інфекціями найчастіше. А з усіма, не лише. Ні, свинячий не лише, грип, а, а, ні. Ну, є методи імуноферментного аналізу, але вони для грипу ну, менш показові, ніж олімеранз на ланцюга. Акция ниже монофлюоресценции. Андрей Олегович. Я бы еще сказал, что если человек в общем, поступает уже на поздних стадиях, нам уже, в общем-то, не особенно важно. Я сейчас, может, скажу что-то такое не совсем понятное и адекватное, но нам не очень важно, мы видим, я еще раз повторяюсь, что у тех пациентов, которых мы видели, куда мы выезжали, наши врачи, вот и в районы, и в Бурынске, и в Конотопске, и в Путивльске, по санавиации, мы видим клинику того гриппа. И поверьте, нам этого, в общем-то, достаточно. Можно не ставить там этот грипп в заключительном диагнозе. К сожалению, люди уходят. И причина смерти мы видим, что она очень похожа. Давайте так, пока мы там не подтвердили и все, но причина смерти очень похожа. Я еще хотела, знаете, что сказать, что, в принципе, недоцельно обстеживать каждого хворого. Коли починається епідемічний процес, то важливо для того, щоб встановити, який же збудник циркулює, і щоб потім лікарі бали, і розуміли. І да, знайти і розпізнати і обстежити саме людей з груп ризику, які найбільш підпадають, Я захворіти і і є захворюванню це, ну... і ускладненню. Якісь найбільш тяжкі випадки, які тільки з'являються, і цього буває достатньо. Можливо, навіть і 300 досліджень недоцільно, а провести якісь. Просто застати той період початку, застати ті форми перші ускладнені, тяжкі на ранніх стадіях захворювання для того, щоб оцінити який збудник циркулює, і потім вже будувати далі всю свою систему надання і лікувальної і допомоги і профілактичної, також ці аспекти, про які ви говорили. Чи ви вже досліджували ситуацію у регіонах, про які ви говорили? Там буринь, Путивль? Чи uh, тоді ще було недоцільно? Ви чи маєте на увазі? Спільно знаходили спільне, відмінне у перебігу у гриппу? Ну, так. За регіонами, ну, за районами Сумської області? Чи є щось спільне, чи є все ж таки якісь індивідуальні особливості? Ні. Я уже говорил в начале, когда говорил про симптомы, что симптомы очень похожи. Вот основное, что нас настораживает еще раз, это быстрое развитие воспаления легких. И главное, это вот вовремя диагностировать вот это воспаление легких. Понятно, что человеку, как говорится, пересечному громадянину, необученному, скажем так, достаточно сложно это сделать. А где межа? Меж Очень хороший вопрос. Значит, во-первых, грипп должен, есть такая пословица, да, что леченный грипп проходит за неделю, не леченный за 7 дней. Если у человека все нормально с иммунной системой, в течение недели к этому вирусу, вот есть в нем и положительное качество, что в течение недели достаточно быстро, по сравнению с другими какими-то инфекционными агентами, формируются антитела, то есть защита своя, естественная. И они вступают во взаимодействии, в борьбу с вирусами, как правило, его побеждают. Отсюда это пословица. То есть применяем мы кучу этих фармакологических препаратов или не применяем опять у нормального человека с нормальной иммунной системой. В принципе, не должно быть осложнений, и человек должен выздоравливать за недельку. Но вот что значит, где эта граница и когда? В течение недели, давайте ее все-таки сократим, учитывая, что у нас действительно очень похож на тот тяжелый грипп, до пяти, а может даже до трех дней. Сохраняется лихорадка высокая, выражены симптомы интоксикации, наступает одышка при самой какой-то незначительной нагрузке, даже в покое иногда. То есть человек поднялся из горизонтального в вертикальное положение, он задыхается, он прошел с дивана в туалет, он слабый, у него, говорится, бабочки металлики перед глазами, он чувствует, что он теряет сознание. Но он не с низким тиском. И это тоже, но ну, как раз низкий тиск может быть и у человека с нормальным давлением, опять вследствие интоксикации. Падать может и давление, сосуды совершенно по-другому реагируют. То есть это тоже симптомы, в общем, того, когда совсем все плохо, вот так вот иногда жалуются. Вот. Что еще из таких кардинальных симптомов, которые должны насторожить самого пациента и его близких? Потливость выраженная, слабость выраженная. Ну, в общем-то все это звенья одного. Это, пневмонию они не услышат, да? Вот разве что одышка. И вот тут надо бить тревогу, ехать к врачу, вызывать врача, вызывать скорую, как-то уже разруливать эту ситуацию. Надо слушать легкие пневмонию обычно слышно. Есть свои специфические м, признаки пневмонии. Надо определять насыщение крови кислородом. Потому что вот один из э, основных таких симптомов, это понятно, что это врачебный э, такой признак, но э, очень, очень легко определяем. Есть приборчики, пульсоксиметры, одевается на пальчик датчик и определяют, сколько кислорода в крови. И вот эти пневмонии как раз вот этого гриппа калифорнийского, да, они характеризуются тем, чего мы не видим при других пневмониях. Очень быстрое и резкое и значительное снижение вот этого насыщения крови кислородом. То есть достаточно повесить на пальчик вот этот прибор, если он показывает ниже 90% сатурации вот этого насыщения кислородом, то это очень такой угрожающий признак. Все такие, э, это все делается материалы, э, какие лше у лекарни. Да, а это есть в больнице, но в общем можно высочить, еще в Же. Варто быть на сполох. Ой, я же только что все это сказал, да? одышка когда состояние не улучшается в течение пяти, трех, 5, 7, давайте максимум дней, когда иногда температура нормализуется, а потом опять идет вторая волна температуры, то есть все вроде снизилось, то есть действие вируса закончилось, а присоединилось действие бактерий. Пошла вторая волна. Вот было 37,5, 36 после того, как 39, а потом опять 38, 39 на второй неделе. Вот это, вероятно, уже осложнение. Если у вас мокрота была сначала светлая, прозрачная, а потом стало желтое-зеленое отхаркиваться. Это признак бактериального осложнения, пневмонии. Если у вас из носа выделялось прозрачное, белое, чистое, а потом стало желтое-зеленое, это признак бактериального осложнения. И так далее. Но я бы, что есть такие моменты, которые врач уже может обнаружить, а тот человек-пациент не может обнаружить. Вот опять, у нас часто приходят, послушайте меня, пожалуйста, слушаем. Не находим, говорит, да, пока лечись без антибиотиков, продолжай. А иногда послушаешь и все, давай быстренько, в стационар у тебя уже воспаление легких. А у человека-то может особенно и неплохо себя чувствовать, и такие бывают. Вначале воспаление легких особо о себе не заявляет. Поэтому я тут и говорю, и обращаюсь к телезрителям именно с тем посылом, что, пожалуйста с одной стороны, вы сидите дома, потому что нечего заражать других и нечего искать себе приключений на одно место. А с другой стороны, пусть вас послушает врач. Есть обычный клинический анализ крови из пальчика, который тоже показывает, это вирусная еще стадия болезни или это уже осложнение бактериальное, грозное. Это тоже видно по анализу крови. Но вот и сатурация, и анализ крови, и послушать это все в условиях стационара или амбулаторно в поликлинике. Я ще на що хотіла б звернути увагу в цьому даному аспекті. Е, на жаль, ну, теж по аналогії з 2009 роком, е, в групі ризику перебувають особи з надмірною вагою, з супутніми захворюваннями, ендокринними, серцево-судинними. Зокрема, в Буринському районі випадок летальний, вірніше летальні випадки, вони е, мали як фактор ризику ожиріння в обох випадках, і в одному з випадків сахарний, цукровий діабет. Тобто, в принципі, групи ризику традиційні у нас вони вже якби традиційні, але крім них іще діти молодшого віку, особи похилого віку, вагітні. Тобто, ну от, цим категоріям населення хотілося б якби, застерегти їх взагалі, як тільки які ви відчули себе хворим, то негайно йдіть до лікаря, тому що швидкість розвитку інфекцій у таких хворих і е, наслідки і роз і ризик розвитку ускладнень набагато вищий, чим у людини, скажімо так, з більш нормальною імунною системою. Звісно, всі хронічні заболівання, будь-які почки, больни, чітка печень, звініть больна. Да? Мало ли что еще. Диабет очень иммуносупрессирующим фактором является. Но что бы я еще хотел отметить. Вот по эпидемии 9 10 -го годов у нас болели совершенно в том числе люди вот, трудоспособные молодого возраста. Чаще все-таки мужчины погибали. И вот я так в фейсбуке написал, спортсмены, образно написал спортсмены. То есть имеется в виду, что никогда не болевшие люди. Поэтому вот тоже вот этот грипп, в отличие от того, что сказала, и в отличие от того, что мы знаем всегда, вот почему-то, в том числе 20-40 лет, трудоспособные, молодые, ничем не болевшие, тоже в группе риска. То есть практически все, можно сказать. Добігає кінця першої частини нашого ефіру. У нас ще буде півгодинки, в яких ми зможемо поговорити, як себе уберегти від захворювання, яку профілактику потрібно проводити, як лікуватися, про самолікування У нас буде півгодини. Зараз хочу сказати глядачам: не перемикайте за мить. Ми повернемося і продовжимо спілкуватися про грип на сумщині.